И всем привет, с вами Денис, и сегодня я буду строить камин. Поехали, раз, два, три. А, еще один ютубер! Иди в жопу! Еще один ютубер пришел. Иди в жопу. 4. Слушай, ты уже мне надоел второй ютубер. Я тут говните, я понял? Я этот мир создал. Иди в задницу. Иди в задницу. Все. Ютубер. Четко один бронь. А бронь я уберу. Так, мне, по-моему, не надо дать. Ладно. Один успейник. Так, для этого нам понадобится адский камень, огниво, кирпичные ступеньки, кирпич и каменная плита. Первую комбинацию мы строим вот так. Делаем вот так. Потом делаем вот так, вот так. И вот тут вот так. Сжигаем. Вот получается вот так. Потом мы ставим вот так. Вот так. Ну, по-моему, вот так, да. Ой. Так, потом ставим вот так. Получается такой типа каминчик. Да стоп, не запутался. Я неправильно что делаю. Ладно, пока сломаем, это пока не надо делать. Вот, делаем вот тут сзади. Так, рекламка. Так, продолжаем. Делаем вот так. Вот так. И вот так. Что это такая комбинация? Так, похоже, типа на камень. Думаю, что неправильно тут. А, да, вот это правильно. И вот с этой стороны. И вот получается, это такой камень. Остается делать раз, два. По-моему, два блока. По-моему, вот так. Все. Вот такой получается камин. А с вами был Денис. И всем пока. Не забывайте ставить лайки и подписываться на мой канал. И всем пока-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 пока. Goodbye.